Всем привет! Небольшой ролик, заметка. Появился стук в колонке рулевой. Сейчас продемонстрирую. Слышите? Буквально пару недель назад. Как считаете, в чем дело? А дело вот в чем. Дело вот, если сейчас видно, вот в этой манжете, она же является опорой, которая находится на рулевом валу и установлена в корпус. То есть между моторным отсеком и кабиной. То есть она, по сути дела, порвалась и брякает. Сейчас еще посмотрим со стороны капота. Вот имеет такой вид. Сегодня поеду к дилеру, чтобы ее заменить. Поэтому, если у кого-то подобные стуки появляются, то не пугайтесь. Можно проверить первым делом именно вот эту манжету. Все. Всем пока. Друзья, рано с вами попрощался. Съездил к дилеру сегодня, поставили новую опору рулевого вала. Вот она стоит на месте. Давайте посмотрим со стороны моторного отсека. Вот она. И покрутим рулем. Никаких щелчков нет. Руль ходит плавно. Ну и пропала вибрация. Очень была чувствительная вибрация, которая передавалась с корпуса на рулевой вал. Чувствовалась эта вибрация как непосредственно на баранке на руках. Ну и когда железо об железо касалось, даже в ногах это чувствовалось довольно неприятно было это. Вот. И естественно данная опора, она еще играет роль шумоизолятора между моторным отсеком и кабиной. Причем, на ощущение заметно было шумнее, скажем так, в кабине, чем сейчас. Ну и покажу вам то, что мне вернули обратно, износившуюся эту опору. Давайте посмотрим заказной номер, опора рулевого вала, если кому-то понадобится вдруг. Стоит она недорого, мне сказали, рублей 350-400, хотя можно по документам сейчас посмотреть. Ну вот такой вид, вот во что она превратилась спустя 2 с небольшим года эксплуатации. В салоне сказали, что в принципе на 3-й год довольно часто эти опоры летят, приходят в негодность, довольно часто приходится их менять. Стоимость замены у меня получилась 1950 рублей вместе с работой. Ну, дешевле, конечно, поменять самому, насколько это займет времени. По времени это где-то час у меня ушло, не больше. Вот, стоимость получается опоры рулевого вала 325 рублей без скидки. Итого вышло с какими-то бонусами, со скидками 1924 рубля. Ну вот теперь точно все, что хотел сказать на сегодня. Пока-пока, всем удачи на дорогах. Счастливо, увидимся.